Казов пішов у наступ на Маріупольському напрямку. Вранці вже звільнив селища пішов з наступного відслабляти. Що розвинеться потім. Зараз чудовий морозий ранок, але це прекрасний ранок, тому що зараз полк Азов звільняє від сибортисті. все лише Шилокіна. Звичайно, терористи підігнали з Новозовського танк і ведуть сільву по нашій позиції. Перестрілка на вулиці Богозичного схожі. Наші бійці заткнулися на володжу. Складністю для проведення операції була відсутність в полку Азов необхідних видів озброєння. Насамперед, просто незамінних у наступі танків. Відсутність також своєї артилерії. Це зараз звучить абсурдно, але азовці пішли у наступ лише силами піхоти. Чіткої відповіді від командування української армії щодо підтримки танками та артилерією не було. А кількість бронетехніки, яку вони обіцяли, змінювалася з дня на день. планировалась двухэтапная операция. Первый этап был создание линии обороны, опирающейся с севера на юг на следующие населенные пункты. Это захват Павла Поля и Пищевика, захват Коминтерного и захват Широкина. Второй этап предполагал разгром противника на флангах его укрепленной линии, которая протянулась в Октябрь, Заиченко, Дзержинская, Ленинская, Саханка. Предполагался захват Саханки и предполагался э, захват Заиченко. Э, взятие этих двух населенных пунктов э, уничтожало, ну, это взятие флангов сплошного укрепрайона противника. Э, это э, полностью ломало фактически всю его линию обороны. Второй, третьей линии у него фактически не существовало, и это открывало бы свободную дорогу э, на взятие Безыменного в котором находились крупные склады э, техники и вооружения противника. Это была ключевая тыловая база. И, возможно, на взятие Новоазовской. Ну, только что Зушка отработала по зеленке, где военный сидел корректировал. БТР тройка выехала, отработала пушки по дороге, потому что там что-то по дороге ехало. Вот что продолжает работать, наши БТР еще приезжают. Складбіща, от като наші широкі на кладбище, вот только що, наші жоната м'ясо бітяні ступіли. Отима, оскільки в Азова не було жодного резерву, навіть піхоти, другий етап вони не почали. Незважаючи на чітку усну домовленість на всіх рівнях командування в Україні, в останню ніч Азову відмовили в отриманні будь-якого резерву. Полк пішов у наступ своїми силами. Если бы же сразу же в первый день оперативно были бы введены резервы, очень небольшие, речь идет о, ну, фактически, да, более чем достаточно было бы э, двух танковых рот, одну на северном направлении, на Заиченко, вторую на Саханском. Саханка и Заиченко были бы взяты в течение первого же дня боев. Если бы мы взяли безыменное, то, скорее всего, мы лишили бы группировку противника большей части боеприпасов и техники. Э -э сопротивляться в таком состоянии, в котором они были, при большой деморализации, при э значительных потерях в первый же день, я думаю, организованно сопротивляться они бы не смогли. И пришлось бы э отступать как минимум до Новоазовска. Можно было бы взять Новоазовск или нет, Скорее всего, да. Не обошлось бы без э, уличных боев, но, скорее всего, да, потому что город никто не готовил к обороне. Командование не верило даже в то, что без потерь возможно удержать хотя бы эту линию. Авлопіль піщовик широки на комінтернове. Усі ці селища азовцы взяли фактично в темпі маршу. Сам Азову вдалося виконати поставлені задачі командирами полку. На південному напрямку кардинально змінилася ситуація. Азов відсунув на кілька десятків кілометрів ворожі війська. Азову закріпилися на домінуючих населених пунктах Широкине та Комінтернове. Саме через них проходять дві дороги у напрямку Ростов Маріуполь. Контроль над цими селищами це безпека мирних жителів Донецького Маріуполя. На что мы рассчитывали, планируя новую линию обороны для Мариуполя, собственно, на юге непосредственно? Основа всей обороны лежит фактически на двух ключевых пунктах. Это село Коминтерного с его доминирующей высотой и это Широкинские высоты. Как мы видим, и Коминтерного, и Широкина располагаются на южной и северной трассах они контролируют дорогу за счет высот и могут сами по себе являться прекрасными опорными пунктами, на которые может опираться украинская, могла опираться украинская оборона. Кроме этого, между Коминтерновым и Широкином пролегают две глубокие балки, которые фактически являются непроходимыми для колесной техники труднопроходимыми для гусеничной техники. Ну и, в общем-то, это пересеченное местность с этими балками, конечно, не дает возможности там какого-то широкомасштабного, полноценного э, широкомасштабного наступления. Удерживать позиции по балке, конечно же, легче значительно, чем э, позиции, собственно говоря, в поле, которое вот дальше простирается от балок до Мариуполя или наоборот от балок там практически до Новоазовска и речки Еланчик. План обороны состоял в том, чтобы, заняв эти населенные пункты и сделав их опорными, опираясь на их высоты, выстроить оборону по одной из балок и дальше протянуть ее до, собственно говоря, Павлополя, который находится вот тут в излучении реки. И таким образом перекрыть, отодвинув на несколько десятков километров линию обороны от Мариуполя, занять оба стратегических шоссе и перекрыть вот таким образом всю линию. А что тут занимается? Это наша земля и мы ее будем освобождать. Какой-то какой ла-ла-ла пришел сюда. А мы ему сделаем что-то дать.

14 та 15 лютого 2015 року почала працювати артилерійська підтримка реактивної дії. Також показали себе в роботі трофейні 120-ті міномети Азову. На ранок 15 лютого в район Лебединського і Комінтернового було надіслано близько роти піхоти та взвод морських піхотинців. Димовий, п'ятий заряд, п'ятий заряд, присел тонше, один снаряд гон. Надцятого лютого почалось тихе розуміння надзвичайної важливості цього рубежу, і туди перекинули перші танки. Почала чітко формуватись оборонна лінія. Скорее всего, что Кавказ национальности. Это Кавказец был ранен. Русский подтягивал. укрепка там есть такая полукруга. Пришлось добивать, давали отбор. Убили? Да. Сподсвали, перекинули. Не убили, врага. Сначала это были сформированные местные части. То есть это были местные территориальные э, сепаратистские полки там Новоазовский, там с подтельманова перекидывали. 14 числа они получили подкрепление, получили э, танковую группу, получили большое количество бронетехники, э, получили э, некую роту осетин, русский мир донбасса вылился в то что местное наркоманье гнали в бой пинками куча их кавказских братьев осетины нигде не шли впереди осетины фактически не участвовали в боестолкновениях осетины шли в третьей линии подбадривая постреливая поверх голов собственно говоря, местных донецких сепаратистов. От, откуда мы знаем эту информацию? Ну, это был знаменитый случай, когда один из наших иностранцев, разведчик, который не знал ни украинского, ни русского языка, оказался в тылу глубоком, в отрыве, собственно говоря, то есть от основной части азовцев. Ну и так как он имел рыжую бороду и такой же, как у Осетин Від камуфляжа мультикам, то он пройшов з фактически там в кампанії болі кілометра. Головне в обороні широке, но гнучкість і контроль над ключовими позиціями висотами. Насправді, військова цінність утримання села близька нулю. Висоти це все. Це можливість активно працювати артилерії зі 100-відсотковою ефективністю. Дайте 30 секунд. тишини Кто заметил там можно, может можно, отработать? Можно, ну, за много месяцев, э, за почти 6 месяцев боев на Широкина, да, отмечать кого-то крайне сложно, потому что в боях участвовало ну, 90%, наверное, состава полка. А, тут можно говорить скорее в, в прямом смысле слова о героизме подразделения. У этого подразделения боевой героический дух. И с этим духом оно идет вперед, побеждает, а если нужно, удерживает с любыми потерями линию обороны. Представить себе отступающий Азов ну, край, крайне сложно. Тут надо вспомнить, возможно, первые дни. Нужно вспомнить 14, 15, нужно вспомнить, опять-таки, множество людей. Ну, самые яркие, конечно, из тех, кого уже нет с нами, э -э нужно вспомнить чемпиона человека, которому многие ребята из пехоты обязаны жизнью, который прикрывал на Спартане машине, которая, ну, конечно, не является даже по большому счету и БТРом, которая отчаянно со своим экипажем прикрывал отход ребят. В первые самые тяжелые минуты, когда еще танки противника, когда бронетехника противника не была уничтожена, когда был уничтожен э, наш первый БТР, единственный БТР «Азова» на Широкина, единственная, ну сколько-то значимая техника, э, прикрывал до последнего, прикрывал под уже абсолютно сосредоточенным по его машине огнем. Э, вот он был настоящим героем. Он спас свой экипаж. Он э, отправил экипаж, сам остался в машине, когда машина села, ну, застряла. Пытался вывести ее до последнего, и машину эту спалил танк. Моргана нужно вспомнить, который спалил тот самый танк, э, который убил чемпиона. Э, ну, наверное, лучшего нашего на тот момент, а может и сейчас, птурщика. Человека, которому удалось сжечь два, два танка за один световой день. Таких было множество. Бенч, Казак, да, ну, всех не перечислить на самом деле. Всех, всех их в первую очередь заслуга. Нужно помнить живых. Ну, конечно, в первую очередь я бы все равно называл на тот момент однозначно «Кирта» командира нашей второй, пос, после Широкинской операции, после 14-15 февраля, той самой, ставшей «Железной», название, которое я ей тогда дал, и которое за ней закрепилось, и которое они носят с гордостью, на чьи плечи легла непосредственная оборона села и города. Очень тяжело кого-то выделять, вспоминая просто то количество молодых совсем ребят, которые... Абсолютно безбоязненно, когда такое количество людей и профессиональных военных, и профессиональных силовиков, и мужчин в этой стране ну, боялось да, боялась малого, а они абсолютно бестрепетно отдавали э, свою жизнь. І поки виборені кров'ю бійців азову широкинські висоти під контролем України, Маріуполь залишається у безпеці.